связанная с этим памятником, она уже, по сути дела, стала легендой. Она тоже характерна, она ментальна, она архетипична. И это сюжет на тему «Дули в кармане». Извините, это может быть грубо звучит, но я не устаю говорить о том, что наш народ украинский. Мы украинцы, население страны Украины. Неважно, на каком языке мы говорим, неважно, какого мы верим в свидание, мы, тем не менее, все украинцы, и поэтому у нас есть какие-то общие черты. И самое главное, наша общая черта – это дуль в кармане. Вот почему мы выжили? Почему сохранился язык, культура, какая-то традиция? Почему? Потому даже кто бы нас не завоевывал, говорили, да, мы все сделаем, как вы скажете. Только так и будет. Да, да, да. Но при этом у нас всегда была дуля в кармане. И мы тихо и сапали. Умудрялись сделать то, что нам надо. Иначе я не знаю, как бы мы выжили. Вот феномен дули в кармане наблюдается и здесь тоже. 1972 год. Разгар застоя. И юбилей Григория Савича. Сковороды. Это было 250 лет от дня его рождения. И вот в это самое время советское правительство решило поставить памятник не просто выдающемуся профессору Киевской духовно-миграционной академии, но, в общем-то, да, они, наверное, же осознавали, что это был покур религиозный философ. Тем не менее, рискнул. Проект был заказан авторитетному, ни в чем таком не замешанному, скульптору, кинодокументалисту, э, кинодраматургу. Иван Петрович кавалерит. Кавалерид за это. Ольга на Михайловце, это Ярослав у золотых ворот. Но это же все появилось как бы либо после его смерти, Ярослав, либо не только он один в этом участвовал. Вы знаете, что памятник Евгении Ольги это результат коллективного творчества. И э, Кавалеридзе один из многих, кто этим занимался. Или один из группы, скажем так. Ну а вот это совершенно авторская работа. Того, чтобы вдохновиться, нащупать какую-то почву под ногами. Прежде всего, конечно, перечитал биографию сковороды и кое-что из его трудов. И убедился в том, что старые гимназические знания ему не изменяют. Что кидал, сковорода глубоко верующий человек и очень религиозный И Иван Петрович делает такой проект. Знаете, сковорода с открытой Библией в руках. Некоторые подумали, что это капитал Карла Маркса, книжка была очень толстая, но из-за разницы в хронологии, в общем, как-то возникали сомнения. А, Поскольку проект этот был очень важен и осуществлялся под контролем, естественно, товарищей из институции на три буквы. Вот товарищи как-то пришли, попросили показать макет. Кавалерит заснял влажную тряпку с а, небольшой... Лениной скульптурки. Товарищи увидели вот эту вот книжечку. Скажите, скажите пожалуйста, это 17-й том из сочинения, собрания сочинений Ленина? <связывая> да не, ребят, ну вы что? И не капитал Карома? <связывая> Нет. <связывая> а что это? <связывая> Неужели? Это вот та самая книга, название которой нам запрещено произносить. Да? Немедленно убрать. И, как гласит предание, Иван у Кавалерин разработал новый проект. И он повесил на правое плечо Григорию Савичу котомку. И книга лежит там. Дальше все пошло уже без сучка, без задоринки, все нормально. Архитектор Гнездилов проектирует этот вот скверик, строит постамент, ставит памятник. Накануне открытие. Его уже упутали в белое полотнище, тут все сверкает, цветочки посажены. Поздно, поздно вечером кто-то из начальства решил приехать посмотреть, своей ну, все готово, нормально, стоит ли пост милиции, чтобы никто не улыбался тут над каким-нибудь гладиолусом у подножия. И обычное человеческое любопытство, самое обыкновенное. Интересно же, как она живым-то выглядит? Не видел уже никто. Тряпочка так приподняла, мать честная. А... А лапти-то забыли. А гений украинской взрослых и стоит. Кошмар! Будет. Архитектора, скульптора, формовщика, литейщика, сварщика. В общем, целую толпу мужиков собирают по всему городу. И на служебном КГБшном автобусе везут на завод художественного литья, где они, предварительно сняв мерки с их ножек Григория И изготавливают нечто напоминающее лопаточки, потом прямо на месте приваривают его к ножкам, зашкуривают, закрашивают, и когда к полудню, на прямое открытие собрался народ, Григорий Савич был одет, так сказать, во всей форме. Базора удалось избежать.